Мы с интересом просмотрели несколько игр соперника. Конечно, серьезная команда, очень организованная, компактная игра. Наличие много быстрых игроков. И, следя из увиденного, постарались построить игру таким образом, чтобы было удобно нам и неудобно им. Многое получалось. Во всяком случае, скоростных атак мы практически пропускали но все остальное решалось в борьбе выигранных единоборства естественно победа я доволен и если есть претензии к отдельным футболистам то только тактического ну, плана если есть вопросы пожалуйста ну еще даже Запорожья надо играть, так. Все таки уже пучковый высказался, так и уже рук. Что вы скажете по поводу запорожья? Ну ближе к игре, что-то скажу, Правильно, правильно. пока надо думать о другом. Конечно, очень много серьезных игр.